Минулого тижня відомий активіст єврейської громади Дніпра Олег Ростовцев виступив з ініціативою перейменувати центральний міст на ім'я Степана Бандери. На болотах та Москва ріки Бандеру вважають ледве не нацистом і, звичайно ж, затятим антисемітом. Чому ж саме єврей пропонує назвати наш міст на честь Бандери? Свою позицію Олег Ростовцев обҐрунтував так. Я не согласен с теми, кто говорит, что вопрос о Бандере раскалывает украинское общество. Мы должны признать, что Бандера является символом украинского государства так же, как сине-желтый флаг, как красно-черный флаг, как тризуб, один из наших символов тех, тех людей, которые боролись. Украинский национализм – это не этнический национализм, это государственный национализм, который отстоял себя от тех, кто пытается вернуть нас в Советский Союз мог бы таким самым образом очень символично, очень ярко и наглядно показать, что мы полностью отходим от той проклятой, преступной советской парадигмы и берем свою собственную.